Нет, мы им говорим. Молодые. Вопрос? У вас какие-то есть вопросы? Ну, давайте. Молодежь у вас. Какие вы молодежь? Я за это молодежь не воды. Они гуляют. Тогда сядем тогда. Не, ну заснимите. Скажите, что они курят здесь, нарушают порядок, курят, понимаете? У нас еще пока не... Знаешь, что вы курите? Так, законен. Вам, как взрослый человек, должны быть Извините меня, если вы знаете закон, то вы взрослый человек, я не имею права приставать к чужому ребенку. Я хотел бы, что он не чувствует. Ну, вот у вас есть ребенок? У вас есть? У меня есть. Берите камеру, пожалуйста, только можно. Почему? А почему нельзя? Человек имеет право. Да пусть снимай, что ты прям... Слушайте, дорогие, давайте мы тогда вот, уж если вы затронули этот вопрос, скажите, а какой вы пример подаете молодежи? Вот посмотрите, пожалуйста. Вот это кто? Вон еще кто-то пахнет. Вот это кто, а? Вот за это уголовное дело предстоит. И вот за это. А вот именно когда будете нападать, еще и не такое будет. Дорогие мои, нападали вы. Вы нападали. Не просто так будет. Да вы нападали. Как вы видите, вы сейчас угрожаете. Вы же еще и я угрожаете. угрожал. Нет, вы сейчас говорите, если будете нападать, вам еще Сейчас, достанет. секундочку, Юр, у тебя диктофон пишет? Конечно. Текст, он пускай говорят. Против каких 40 Ребят, человек? дайте им наговориться, а? Завтра это все в интернете будет. Мне уже нравится. Меня, кстати, нигде в газетах нету, меня потом. Пожалуйста, пожалуйста. Отлично. Родина должна знать своих героев. Интернет. Вы меня слышите? Нет? Света из... Я Хорошо. Камеру включите, там вы... Света из Иванова 2? Загнитесь в камеру. Так можно и назвать, Света из Иванова 2. Ну, есть такая героиня в интернете, Света из Иванова. Бросайте вы эту работу собачью, ребят, бросайте. Неужели самим нравится? С народом драться. Давайте не будем. Чего? Кто? Вы как не посмотрите, все чище и чище. Ну, кто знает. Но все равно у вас, все равно остается войной. Кто выиграет, проиграет, без разницы. Тут война. Зачем вам эта война? У нас вообще-то нет войны. Получать деньги за войну. Но они просто не понимают, что скоро этот режим рухнет, и вот все, как бы сказать, они, мягко говоря, пострадают, когда все дела всплывут. Кто бы подумал бы об этом. Молодой человек, а вас ведь Алексей зовут, правильно? Да. Вы же прославились уже и в Химкинском лесу, и здесь, везде. То есть, как бы, на вас есть определенные какие-то заявления и все. Леша. Ну вы же пример подаете тоже, правильно? Он думает, что это время Это никогда же, не это же закончится. его Чириков, да, признал? Да, это тот самый бандит Леша, который ездил в телевизор. Улыбнитесь, Алексей, улыбнитесь, все. Да, это были последние там пару лет, в которые вы еще улыбаетесь. Гей. А вы сейчас А не дальше сидеть угрожаете, будете. женщина? А? Королева. Она обрисовывает вам ваше светлое будущее. Это сейчас вы что, сумничали, что ли? Типа, что в интернете этого слышно? Ну, давайте будем уже на чистоту. Что говорят, не снимайте. Ну ладно. Я смотрю, ваших нет вообще. Просто когда бьют, и когда вот вы проиграли. Слушайте, следующий приезжать на ночь, надо палатку привозить, да? В принципе, вот жилая палатка та желтая, тоже жилая. Вот это немножко покосилось, но вы можете пока с сегодняшним ветром. Да, она нормальная, ее подтянуть. Да, просто потянуть ветром. Посмотрите, какие вещи. Белый билет.